Дань памяти юному композитору выразили в Миннесоте более 5000 человек. Они исполнили его песню «Облака». Зак Собич умер в мае этого года, когда мальчику было 14 лет. У него обнаружили рак костной ткани. В поиске душевных сил для борьбы с болезнью он начал писать музыку. Песня «Облака» была написана в прошлом году, когда врачи сообщили юноше, что надежды на выздоровление нет, и жить ему осталось не больше года. В ней музыкант попрощался с друзьями и дорогими ему людьми. К настоящему времени видео на YouTube набрало более 9 миллионов просмотров.